нахуй. Мокрый асфальт, все закатываем. А это что не засыпали? А да хуй с ним, сказали. Понятно, нахуй. Можно было вообще тогда не заливать. Битумный раствор пошел в мокрую эту яму. А теперь посыпали что-то наподобие асфальта, асфальтовой крошки. Все это делается на мокрую дорогу. На мокрый асфальт. Полупьяными рабочими. Что, не сыпется, что ли? Или что с ним? О, пошло. Тросе тянет. Ну тяни. И долго ли простоит вот такая вот херня?